лучший друг, Ермолай. Оставил Коля свой самокат во дворе, а сам пошел обедать. Не успел поесть, как видит, на его самокате Вовка Чулков катается. Рассердился Коля и во двор побежал. Сейчас, думает, отлюплю Вовку, чтоб чужие вещи без спроса не брал. Подскочил к нему сердитый, даже кулаки сжал. А Вовка увидел его и сказал мальчику, который рядом стоял: «Знакомься, Игорек, это мой лучший друг Коля». Смутился Коля, разжал кулаки и неожиданно для себя сказал: «Что же вы на самокате-то не катаетесь? Спасибо».